Жувальна гумка вже майже півтора століття залишається популярним продуктом споживання у світі. Реклама позиціонує її як засіб проти кар'єсу та зубного нальоту, а також очищення порожнини рота. В деяких випадках навіть як дієвий препарат для схуднення. Та наскільки такі твердження правдиві? Жувальна резинка полезна тільки після їди, на протяженні її можна 5 хвилин споживати. Когда вы не можете воспользоваться зубной щодо но при этом э, проглатывание э, вот того, что выходит из жвачки, там всякие ароматизаторы, всі таки химические вещества, которые будуть раздражать желудок и провоцировать обострение гастрита, гастріта Тож, якщо у вас є схильність до захворювань, відмовляйтеся від цього задоволення. До речі, а як щодо попередження кар'єсу під час живання? Кариес очень часто э, развивается между зубами. Не на жевательных поверхностях, а между зубами. Его очень долго там не видно, и он себе спокойно развивается, пока уже не образуется большая кариозная полость. Этого можно избежать только при помощи флоссов. Это зубная нить. Иснує ще один цікавий рекламний хит пожуй, і твої зубы стануть білосніжними. Жевательные резинки не отбеливают зубы, как и зубная паста. Они только могут снять зубной налет. Жвачки не содержатся в той концентрации веществ, которые нужны для отбеливания. А как же до жуйки без сукру? Сахар это углевод и способствует просто развитию кариеса именно углевода. Они являются как для бактерий. А заменитель сахара – это не плюс, это скорее минус, потому что те калории, которые есть в жвачке, если там есть сахар, они минимальны, вот, а сахарозаменители, они чаще приносят вред организму, чем пользу. Диетологи взагалі категоричны до цього продукту. Жевательная резинка – это все-таки коктейль химических веществ, которые заложены в резину. Вот. И этот коктейль извлекается из жвачки в полости рта, ну и со слюной проглатывают. То есть человек должен жевать жвачку и выплевывать слюну ну, тогда, в принципе, негатив для желудка, для здоровья будет меньше. Но мужчинам нельзя сплевывать слюну, потому что у них будет отсюда падать потенция. Между шкодой и корыстью межа надто тонка. Бережите себя и дбайте про здоровье.